Таліст, видно, дуже сильно хоче покращити успіх попередніх п'яти сезонів. В неділю на практиці це перевірила Луганська зоря. Команда Анатолія Чанцева черговий раз поступилась, і черговий раз суперники наколотили в досталь м'ячів. Вітаю в ефірі. Програма Зоряний футбол. А з вами я Катерина Ракова. Зізнаюсь сумно починати чергову програму з чергової поразки, але наразі радіти нічому. Як виявилось, нещодавно Луганчанам заборонили грати в Алшевську ще після 1 жовтня нинішнього року. І рішення це було самого виконкому ФФУ від 11 серпня. І як не дивно, про такий факт не знали ні у Полтавській Ворсклі, ні у Луцькій Волині, ні у Сімфропецькій Таврії, які згодом проводили там свої матчі. У харківському металісті люди виявились більш обізнаними, тому посилаючись на рішення виконкому, відмовилися грати у середині листопада у Алчевську. Зоря приймала харків'ян на стадіоні Олімпійському у Донецьку. Та навіть гарне покриття не стало запорукою успіху. Склад зорі здивував двома дебютантами прем'єр-ліги Павлом Мягковим та Олександром Батіщевим. Окрім того, з перших хвилин на поле вийшов і Іван Петряк. Металіст зіграв у бойовому складі за виключенням Тайсона. Вже у середині першого тайму харків'яни забили м'ячі за дві хвилини. Спочатку Батіщев ціною фолу у власному штрафному майданчику на дивічі виправи помилку Максима Білого. Постраждали і відкрив рахунок. А Крісталь до головою після навісу Хавєра забив друге. Розслабленість харків'ян коштувала їм пропущеного м'яча. Від Начався Тарас Лазарович, та на цьому сили у зорі зникли. Далі Девіч досить швидко після виходу команд з роздягальні забив свій другий гол. Пізніше вже другий пенальті у матчі заробив Едмар, а виконав вирок Хосе Соса 1-4. На довершення розгрому Фініньо бездоганно влучив у данню дев'ятку, 1-5. Це вже восьма гра поспіль, де зорян не може перемогти. Ми зіграли, будемо так говорити, на класі. Забыли в частности забыли, позднее. Трошки расслабились, получили волн. Ну, в другом тайме уже больше сконцентрованно заиграли. В первом тайме можно сказать, что установка, которая была дана ребятам, она выполнялась. Конечно, два пропущенных гола. Там первый 11 метровый ну чтобы Тищева в этом винить, просто как бы... Ну, я не буду даже его как бы э, обвинять в чем-то. Ну, второй гол там не разбериха получилось. Но в целом первый тайм получился интересный, на мой взгляд. Ну, во втором тайме быстрый гол. Раз, ошибка центральных защитников. 11-метровый. Конечно, это... Ну, сказывается, будем так говорить, на психику. Хотя просили ребят не смотреть на счет, а биться и показывать свои лучшие качества. Вы видите, что мы сейчас подтягиваем молодых футболистов в поиске наш поиск не заканчивается состава. Ну, ну по-моему, тут всем очевидно видно, что исполнители наши, э, будем так говорить, не справляются со своими обязанностями. 4, 1, 6, 1, 5. такий підсумок для підопічних Чанцева у протистояннях з грандами українського футболу. Поки не весело. Після чергової поразки на розмову футболістів викликали вболівальники. Діалогу не склалося. До фан сектора підійшов тільки Вадим Мілько. Зустріч гравців з болівальниками відбулася вже сьогодні. Щоправда, за закритими дверима дозволили знімати програмі зоряний футбол тільки перші 5 хвилин. Та нам вдалося поспілкуватися з фанами до початку розмови. Настрій в них скажу я вам вельми посимі. Еще есть его всегда будут. Главная отдача команды. Просто если будет самоотдача какая-то, как-то будет стараться хотя бы, то всегда будет, мы всегда будет с ними. В фан-движении есть какой-то определенный костяк, который ездит постоянно, независимо от игр команды. Но есть, конечно, ну и такие люди, которые там от результата, от погоды. Но это уже их дела. Ну, мы как ездили, так и будем ездить. То есть для нас не влияет результат, главная поддержка команды. Хочется все время чувствовать эту поддержку, независимо от результата, когда заканчивается матч. Хочется видеть, что им как бы тоже обидно, что они проиграли. Они просто как-то ну, хоть играли, ладно. Те, кто подходят, ну, голову опустили, ну, тоже видно, что и... Говорю бы, как стыдно, но что ж поделать. В яких би проблем не трусило Луганську зорю, його шуховцев залишається однією з найпопулярніших персон українського футболу. Він керує захистом, відверто відповідає на усі питання та власне диктує футбольну моду. До того ж, він єдиний до кого наразі у футбольних оболівальників зорі немає жодних претензій. З цим погоджуюся я, пані та панове, його шуховцев. У нас у студії Здравствуйте. Добрий день. Слушайте, мені завжди було цікаво, настолько настільки собі сідні ніколи не жаліля сказано. Но ну, если что-то говорить, то надо говорить откровенно, потому что смысл тогда приходить на передачу, да и рассказывать какие-то там неправильные вещи и болельщики смотрят и так хватает проблем хочется разобраться в этом во всем и нам и болельщикам но я считаю что откровенность это один из таких моментов который может уладить как-то ситуацию то есть между нами болельщиками и нашим турнирным положением то есть если что-то откровенное говорить то надо говорить от души честно прямо потому что Находясь в такой ситуации, очень сложно что-то там говорить, да, как у нас там все хорошо, или все будет хорошо, или кому-то что-то обещать. Ну, потому что всегда нагреть правду. А то нашумевшее интервью про нос арбитра, который что нос Гандуляна, не боялись штрафных санкций? Ну, меня и так уже оштрафовали на 10 игр, было 8. Мне приписали еще 2 за то, чтобы я меньше говорил, да, как бы там и все остальное. Ну, я, как говорится, свои штрафные санкции отсидел. А штрафные санкции, что я сказал? Поправить носик? Ну, я высказал свое мнение о том, что, да, хотелось в тот момент, в данный момент, находясь на поле, Хорошо приложиться к Гадуляну носом. Что здесь я сказал такого? Я ему и в Одессе это говорил, когда его видел. Я говорю, если бы это не футбольное поле, не дети, не болельщики, не это самое, где-то это было бы, я дал бы просто по лицу бы и все. Вот и я откровенный парень, что я вам Какой бы был комментарий ваш, если бы спросили сразу после финального свистка, после игры с «Металлистом», что бы вы сказали? Если был комментарий, очень сложно одним словом все сказать. Почему? Потому что у нас, вы знаете, уже, наверное, как я уже вчера с ребятами разговаривал, у нас получается, что мы уже привыкли, что нас бьют. Вот это нас больше всего самих пугает. То есть мы получаем 6, 5, 4. Очень сложно после игры что-то говорить, когда у тебя за спиной мешок с мячами и... Ты чувствуешь какие-то, допустим, ну, вину в этих мячах во всех чувствуешь по-любому, потому что ты, если ты нормальный голкипер, то ты всегда каждый мяч считаешь своим. То есть и постоянно вот пошли какие-то серии у нас, Шахтер, Металлист, Киев, очень много пропускаем. То есть, ну, сложно что сказать в этой ситуации. Единственный момент, что дальнейшие игры надо э, Александрия Болонь и Донецк Металлург максимальное количество очей набрать и тем самым э, ответить на все вопросы. Вы говорите о том, что привыкли, что вас бьют. Заряд в психологической яме? Ну, где-то можно сказать и так. Почему? Потому что что тут, в принципе, лукавить, я же говорю, что психологическая яма у нас есть по, од... по многим причинам. Полей нету. Мы играем на выезде, мы играем постоянно, где-то то в Волчевске, то в Донецке. То есть очень сложно к этому привыкнуть. Вот. Играя на выезде с серьезными соперниками, Шахтер-Киев, да, ну хотим что-то показать, куда-то побежать, что-то сделать, доказать, что-то, и получается, все наоборот. Хотя я хочу сказать: в отличие от киевской игры, шахтером первый тайм мы полностью владели инициативу над шахтером что было удивительно вот и в принципе, каждый, наверное, подумал, что наконец-то какой-то ну, период закончился, да, сложный там психологический момент какой-то. Но потом опять-четыре получили. А чего не хватило уверенности? Наверное, или наоборот. Я уже говорил после шахтера, что мне кажется, что мы, наверное, все во втором тайме почувствовали, что мы можем играть шахтер. В общем дело. Может быть и так. Почему? Потому что во первому тайму забей Мадоу, забей Вадик Мелько, еще там, забей Каменюка. Каменюка. Да, я же говорю, там ну, 3-1, это уже 2-1, это уже совсем другая картинка то есть уходя. А так 1-1 сложно против Шахтера. Бросили в бой всех легионеров и немножко они нас переиграли. Ну ведь согласитесь, нет непобедимых соперников. Конечно. Футбол же и теме интересен, что можно обыграть и Шахтер, как это делала «Оболонь». Как Харьков приехал, обыграл Шахтер то же самое. И Киев дома проигрывал. То есть, ну, я же говорю, может быть, мы еще недостаточно владеем собой, когда, допустим, 1-0 ведя, да, мы опять несемся, мы опять это. Ну, то есть, я же говорю, есть моменты, которые не контролируются людьми, это эмоции в футболе. То есть очень сложно с эмоциями совладать и всегда, когда на эмоциях что-то происходит, потом только когда уже обдумываешь, вот надо было не бежать, надо было что-то, может быть, не, не, спешить, а уже потом кулаками не машу после драки, вы же знаете. Болельщики в прошлом году говорили о том, что команда руководит не Анатолий Чанцев, а Игорь Шуховцев и Владимир Езерский. Есть в этом доля правды? Ни в коем случае. Почему? Потому что главный тренер, это главный тренер. Я считаю, я всегда говорил и буду говорить. Это не то, что мне там сейчас, я уже в возрасте или что-то еще. Тренер дает установку, и он надо да, выполнять. Футболисты должны без, не знаю, беспрекословно выполнять ту установку, которую дает тренер. Тренер полностью руководит всем процессом. Мы с Езерой могли только где-то подкрикнуть, где-то поддержать, где-то, может быть, успокоить, где-то, может быть, направить именно на футбольном поле, потому что шансов не может выйти на футбольное поле и вместо нас сыграть. Да? Вот там мы, мы, мы ему помогали, как бы своим подсказом и все остальное. Но это глубокое заблуждение, что Игорь Шухов и Зерский руководили командой. Есть два тренера, главный и старший тренер может влиять на состав команды, на основной состав, кого выпускают? Только главный тренер. Только главный да. тренер? Ну, руководство, ну, я так думаю. Потому что, наверное, есть какие-то моменты, вот, связанные, допустим, там, с Мадоу или что-то еще, когда он играл или там, допустим, переводили его в дубль, тем самым хотели показать ему то, что не всегда он может выходить в основном составе для того, чтобы он показывал какой-то результат. Вот. это есть моменты, которые, наверное, руководство ну, делает. Только главный тренер распоряжается тем, теми людьми, которые будут играть в основном составе. Но ведь Мадоу Бруно перевели в молодежный состав, Да, после спаль... Киева. Не хотят играть в обороне. В последней игре с металлистом посадили на скамейку Хамчиновского. Mm -hmm. Чанцев вот точно так же сказал, он не хочет играть, вот, не хочет участвовать в отборе мяча. Футболисты не хотят играть, почему в этой критической ситуации нет вот того момента, когда собрать всю силу в кулак, выйти и доказать свои возможности? Ну, вот в этот момент, я же говорю, вот сегодня-завтра буквально будем, наверное, встречаться с, ну, полностью со всеми ребятами, то есть собираться, как говорится, силу в кулак, будем собирать и волю. Почему? Потому что у нас есть прослойка тех людей, допустим, в команде, которые, ну, скажем так... Что-то хотят доказать эта молодежь. Да? те люди, которые, допустим, переживают за команду, и те ребята, которые иногда не попадают в состав. Вот у нас самая большая проблема, наверное, в том, что те люди, которые иногда не выходят на футбольное поле, а потом, когда выходят, может быть, как-то или обижены, или что-то еще. То есть, ну, психологически какие-то футболистов есть. Вот, и потому они не всегда могут помочь. Вот, и потому главный тренер говорит постоянно об этом, что люди, которые выходят, не помогают. Вот, хотя я считаю, что каждый должен ждать свой шанс, да, и всегда, выходя на поле, помогать команде. Вот. Об этом и будем разговаривать, потому что деваться уже некуда. Разговаривать уже тоже, скажем так, уже, наверное, сил и слов не хватит. А надо выходить на поле и ложиться, наверное, костьми. Потом у нас три игры осталось, и нам нужно набирать... Я не хочу это со мной говорить, какие-то там великие, там, да, там 9 очей или что-то еще, но 6-7 очей, это... Надо делать все возможное. Да, но так это реальная задача? Реально, если мы все, все, начиная от, скажем так, да, там, от, наверное, от водителей наших автобусов, да, все проникнемся той идеей, я имею в виду от водителей от докторов, от массажистов, до футболистов, до всех до тренеров. Если мы все будем как единое целое у нас был уже такой сложный момент, это когда мы поехали в Рог. Кривой Рог в том году, собрались, поговорили и выстрелили там. Почему? Потому что ну, там деваться больше некуда было. У нас оставалось последний раз Запорожье, но тот уже этап прошел. Вот в этом этапе нам сейчас осталось три игры, которые, я считаю, будут решающими для Зари. Почему? Потому что пойдем на сборы, я не знаю, тут много слухов ходит, много вещей всяких неподтвержденных ходит. То, что зимой, как, чего. То есть не хотелось бы уходить на зимний период с багажом на последнем месте. То есть надо делать все возможное и невозможное для того, чтобы набрать киточки. Говоря о том, что в команде будут кардинальные изменения, по сути это дело, что будут целый ряд новых игроков. То есть, этими игроками, э этих игроков уже нельзя сплотить в команду. Я правильно тогда поняла высказывание генерального директора? Он говорил о том, что нужны новые игроки для того, чтобы был результат. Ну, наверное, руководство виднее, вот, что они хотят сделать. Но я считаю, что всегда надо до конца верить в команду. Всегда. Потому что... Был пример тогда с Кривым Рогом, нас не верили, мы встречались с болельщиками и все остальное. Да, могут сказать болельщики, ну и что в одну игру выиграли, остались в высшей лиге. Совершенно правильно они скажут, и потому что у нас сейчас такой же самый период пошел, 6-7 игр мы проигрываем. Я хочу сказать одно, что надо до конца верить в команду, сплотиться, не сплотиться, это только можем говорить после 10 декабря, после последней игры. В любом случае, за свои шансы мы будем цепляться и этим же коллективом, потому что мы этим же коллективом попали, скажем так, в глубокую яму, из которой нужно всем выбираться. Вот сейчас пообщаемся, три игры у нас есть, доказать самим себе, что мы футболисты в первую очередь, доказать болельщикам нашим, нашему городу, что футбол в Луганске должен быть и должен быть он в премьер-лиге. Вот будем об этом разговаривать с ребятами. Никто не ожидал, что тренер будет подпускать в такой сложный момент молодежь. Из молодежного состава появился Ваня Петряк, появился Саша Батищев, Паша Мехков. Они вышли, причем с первых минут против металлиста. Насколько это удачная была рокировка? Они хотели доказать, но все-таки играть против таких именитых аргентинцев им-то было сложно. Ну, конечно, сложно. Молодые ребята, много эмоций на футбольном поле, не, не владеют иногда ситуацией своей. Делают какие-то лишние движения, даже по Сашке, вот он ну, руками, там можно было это пенальти не делать, не бежать. Но у него было массы желания задержать этих футболистов, Дэвича этого убить, завалить там, и все остальное. То есть есть плюсы, есть минусы. Есть плюсы, потому что у них огромное желание, есть минус, потому что их огромное желание перекрывает какое-то спокойствие и мастерство. Вот. Не разобрались во втором году, второй гол не разобрались с Пашкой, то есть то я пошел, то он пошел. Я считаю, что в большей степени это моя вина, что я сбил его, потому что если бы какой-то был опытный защитник, то может быть он бы раньше выпрыгнул, бил мяч. Я бы остановился, ничего не произошло. Хотя это я считаю, что это моя ошибка, не, не Пашкина ошибка. Так что здесь потом некоторые моменты, которые перекрывают еще у них, это желание где-то, может быть, бежать вперед. Да. Не всегда с металлистом там, или с киевом, или шахтером нужно бежать вперед, потому что быстренько, очень по ушам настучат. и это очень грамотные футболисты. И... Они, у них одна ошибка превращается в гол. Ну, другой плюс это то, что ребята хотят. То, что к ним претензий вообще никаких. Тот же Ванька, посмотрите, он бил этого папу Гуе головой в живот, я не знаю как. Он. Ну, то есть за счет желания, за счет их, то, что они хотят доказать, что они футболисты. Я не знаю, рокировка правильная или нет, вот, но к ним я по большому счету никаких претензий, как бы, ну, вот, да, вот как вот сзади стоять. Ну, который подсказывает игрок, который не вижу. Только огромное им спасибо за то, что они бились вот в этом плане. И дальше им удачи, потому, потому что надо уже выходить на футбольное поле и доказывать, что не футболист. А рокировка, ну я не знаю, кто бы на другом месте играл бы. У нас Джаба пропускает, Лукаш пропускает, то есть, ну кого ставить? Надо ребятам доверять, и они оправдывают это свое доверие. Вы славитесь своими разговорами с молодыми футболистами, что вы их поддерживаете. Да всегда своеобразный наставник. Что ребятам говорить? Этим молодым, когда, собственно говоря, психика-то неустойчива, да, согласитесь, и такая ситуация не самая приятная. Ну что там, говорить, в принципе, особо и не надо ничего, видишь по ним, что их трусит, что они хотят, я же говорю, желаю, просто к ним говоришь пожелания, может быть, в некоторых моментах не бегите, сломя голову куда-то, посмотрите, как играют остальные, то есть на этом уровне и находитесь. Вот. Ну, на поле эмоции преобладают, они бегут, естественно, надо поддержать их и и сказать, чтобы они не боялись играть в футбол, тот же Саша вышел. В середине поля против таких игроков, против это и достойно смотрелся парень. Да, ошибался, как и все остальные. Мы на поле ошибаемся, но выглядел достойно. В некоторых моментах переигрывал футболистов только поддержка для пацанов должна быть. Почему? Потому что у них сейчас очень сложно. Выйдя на футбольное поле, играть против таких соперников, и еще кто-то будет там что-то кричать, пихать. Ну, каждый футболист ошибается. У нас даже на тренировках там бывают моменты: там э, кто-то на кого-то накричит. кто-то на кого-то это, даже где-то начинает уже на все поле кричать успокойтесь. Почему? Потому что, ну, молодые ребята, они же должны чувствовать поддержку со стороны футболистов, а не пихать. вот В этом плане, если у нас будет на поле только рабочий подсказ, и все остальное, я думаю. Мы сможем чего-то добиться и дальше там, продвинуться и взять какие-то очки. Почему я спросила разговорах? Совершенно случайно вчера увидела ваше интервью, в котором вы говорили, что в свое время вы разговаривали с Александром Касьяном. У него тоже были определенные mm -hmm. проблемы с режимом. Вы говорили, что вот я тоже с ним говорил. Он сейчас попал не в самую приятную ситуацию, его выгнали из команды. Что вы об этом знаете? Сможет ли, в принципе, он уже продолжать свою футбольную карьеру, либо его все-таки испортили деньги? Ну, я не сказал бы, что деньги испортили его. Саша сам по себе такой мальчик взрывоопасный, то есть очень большой характер, но это хорошо на футбольном поле, в жизни это мешает. Вот на эту тему мы с ним разговаривали, я приводил ему массу примеров со своей жизни. Я был, в принципе, такой же самый, вот, и где-то не думал головой, но я вам скажу другую вещь. Есть люди, которые где-то останавливаются и понимают. Вот, скажем так, наверное, у Сашки сейчас тот период, который, наверное, он должен принять серьезным образом. Почему? Потому что у него в жизни может появиться второй шанс, будет он в футболе или не будет. Вот после всего это случится вещей этих всех. Если он за него не зацепится, я вам скажу сразу однозначно, ничего с него не будет. Вот. Если он зацепится, я думаю, что Касьян как футболист еще заявит о себе. Да, например. заявит. И я думаю, что у Саши есть потенциал, который только нужно направить в правильное русло. В заре часто происходит нарушение режима? Нет, вы знаете, сейчас я уже давно говорил, сейчас вообще очень редко происходят эти вещи. Да, можем где-то посидеть, где-то это самое, но вот именно в плане каких-то там нарушений режима или что-то еще. Сейчас все прекрасно понимают, что лучше играть в футбол, доказывать, что ты футболист и меньше, допустим, да, там где-то нарушать режим. Почему? Потому что у нас в свое время не столько там, грубо скажем так, было денег, да, там или что-то еще. У нас там проиграли, выпили, выиграли, выпили и все остальное. Сейчас все ребята уже понимают, что лучше играть в футбол, чем нарушать режим. То есть сейчас меньше этого всего происходит вообще в футболе, не только в заре, вообще в футболе. Да, некоторые моменты происходят, когда вот тяжело, я и сам всегда никогда не могу уснуть. Всегда сидим, разговариваем до двух, до часу ночи с ребятами, потому что спать не хочется, волнение перехлестывает, надо это выплеснуть, потому что дома находясь, это переходит все на семью. Получают дети, жены там и все остальные. То есть некоторые моменты, когда вот там, зря сидит там или что-то еще. Да, иногда это бывает, но это бывает не для того, чтобы мы там там нажрались или напились. Это бывает для того, чтобы после футбола, когда ты не можешь успокоить свои эмоции, надо высказаться друг другу что-то. Нелицеприятное даже говорим, в моменты некоторые. Почему? Потому что я, я считаю, что это для коллектива очень полезно. Высказать где-то какие-то, может быть, нелицеприятные слова друг другу. Но в этом случае зарождается коллектив. То есть, когда ты высказываешь правду друг другу. А это только можно сделать после неудачной игры, сидя где-то, не знаю, даже в кафе там или в ресторане, где можно расслабиться и высказать друг другу какие-то моменты. Некоторые достаточно очень известные тренера специально это и делали. То есть они собирали команду, были с командой, потом уходили. Естественно, там ребята друг другу высказывали какие-то моменты. и После этого всегда команда начинала давать какой-то определенный результат. Я благодарна вам за разговор. Спасибо за откровенность. Спасибо. Думаю, в данной ситуации лучше всего будет пожелать только победы с Александрией. Мы, да. мы вас верим все-таки. Да, будем стараться оправдать ваши надежды не только и болельщикам тоже хотим со своей стороны высказаться, что будем делать все возможное, чтобы не подвести Луганскую взрыв. Олександрія, яка програвала на початку сезону, наразі виглядає покраще ніж Луганчани. У останньому турі команда, хоч і програла, та навряд чи потрапила у психологічну яму. Євген самохвалов спробував розібратись хто у кращій ситуації. Зоря, яка вже забула про смак перемоги, і спробує реабілітуватись. Чи злий після розгромної поразки суперник, який спробує довести свій клас? Дивимось. Хто виграє? Як зорі, так і Олександрії доводитися вирішувати вічну проблему збереження прописки у вищій лізі. Олександрія на цей час, як і Луганчани, міцно закріпилися на дні турнірної таблиці. Як Озаря в останньому матчі вони отримали урок від гранда українського футболу Динамо 4 4-0. Ми, як відомо, привезли з Донецька, який став нашим тимчасовим домашнім стадіоном, теж пристойну кількість пропущених м'ячів. Але як не дивно, тренер Олександрії Володимир Шаран великої трагедії у програші киянам не бачить. На прес -конфері... Ференції він заявив, що свої очки вони мають намір взяти саме у матчі з зорею. І шанси на це, як вважають наші майбутні суперники, є у них повернулися з «Лазарету» чотири провідні гравці, тим паче, що грати будуть на своєму полі. А у зорі одна проблема: мікроклімату команді не на вищому рівні. Навіть керівництво чорнобілих визнає, що багато гравців, на яких робили ставку на початку сезону, просто не хочуть виходити на поле, а доведеться, інакше можна буде забути про прихильність своїх уболівальників. Сподіваюся, що мотивацію перед такою важливою грою керівництво зорі знає а 27 листопада ми все-таки побачимо ту команду, які пророкували вихід до єврокубкової зони. Ну що ж, подивимося, як воно буде. На цьому в мене все. Зізнаюсь, дуже хочеться говорити у наступній програмі про перемоги. Можливо, наступного тижня бажання усіх вболівальників справдиться тоді зустрінемось з вами у студії була я Катерина Ракова. Нагадую вам, футбол це не тільки гра.